интересно, кто с кем бегает на поводке? Я с ним или он со мной? Вот такой у нас самостоятельный пес. Он берет сам поводок в свои зубы, сам себя выгуливает. А это я решила вам показать, как он с другими собачками на площадке бесится. Так они носятся. А это вот девушка какая-то, без поводка, без ошейника, без хозяина. Ну, очень уж летали друг за другом. По всему лесу носились. Игрались как могли. Часто он у нас, когда его только выводишь из квартиры, сразу берет в зубы поводок и типа сам такой пошел себя выгуливать. Или идешь с ним на поводке, он его закусывает зубами и пытается тянуть сам куда надо. Типа это не я с вами гуляю, это вы со мной гуляете, я вас сам отведу куда надо. Так что кобель, кобелица, не впадайте в неведение. Трям ко мне! Глазки спаниеля. Трям! Это иди ко мне. Собачка. Это может Трям быть ко мне. Равная зверюга. У него любовь, похоже. Трям. Трям, иди ко мне. Ну вот что с ним делать? Я его больше не буду с поводка спускать. Я понимаю, что девушка красивая. Что неправда спускаю, конечно. Он все-таки потом прибежал, радостно виляя. Трямо. Трям. Давайте еще раз трямскую морду поздравим с днем рождения. Такой у нас полноценный, своенравный кобелек. Скоро снова обрастет, будет таким пушистым, красивым. А вам спасибо, что досмотрели. Спасибо, что остаетесь с нами. Мы вас очень любим. До новых встреч. Пока-пока.